И всем привет! С вами я, ПВП. И сегодня мы будем играть в Critical Ops. Не в стендофф, а в Critical Ops. И я скачал себе чит на типа бесконечные патроны. Так что я могу стрелять. Минус 1 патрон. О, начало игры. Все. Сейчас должны мы тащить. Так и штурмовых винтовок я возьму И в принципе и с юспиком, я думаю, будет нормально. Пока плюсы. Меня прострелили с винтовкой. Ладно. 15. Сила. Я играю на телефоне, так что мне чуть-чуть неудобно, я привык. Блин. Сейчас еще один выйдет. Нет, не убивай. Ну, да, ах ты! Револьвером меня убил! Так, Use S. Ну, как-то так он называется, если мне память не ошибает. Юспик. Да, это Юспик. Ну, тут как-то по-другому называют. Мне еще и сайт. Вау, самая лодочка. Спасибо, братан. А то я, походу, патронами не могу так убивать. Но убить патроны не могу. Я должен победить. О, hello, братан. Да тут я король. Все-таки да, мне кажется, окалывать. Здесь Юспик что-то. Ладно. Я приболевший. Хоть весь день. 30 патронов.
блин. Начальный уровень. Спарта. Понятно. Радио. А я возьму эту. Не знаю зачем, но я ее возьму. И... Не знаю, как вообще это правильно называется. Ладно. Оттуда. Так, я пока что уберу сюда. Блин, не успел даже стрелять. Как? В голову. Я миллион раз целился в голову или миллион в тело, оно... Так, контролем 2 точки. О, за! Я не успел даже реагировать. Это все дело. Спарта. This is Спарта. Делаем это все. Крутой АК выронил. Нет. Опять? В бошку. Эмочка моя. Эмочка моя. Девочка моя. На мысли. Типа. Эмочка моя. Эмочка моя. Она будет моей. Играйся. О, все. Сорян, я просто приболевший, так что могу МКвой. Вместе, как всегда. Экспы дали, и все. А мы пока что сейчас сыграем в новый бой на смерть. Вы сейчас это увидите прямо через секунду. И все, мы продолжаем. Я думаю, мы уже начнем сражение. Ух, не везет. Не везет. В смысле? Как он меня смог убить? Ладно. Минус. Да, это и есть. О, только не знаю, какой у меня.
такое? Я готов, конечно. Убивать. Буду с тобой. Что дальше? Да откуда ты возьмешь? Ах ты! Ах ты! Он меня зарезал ножом! Короче, продолжаем. Coalition? Я на А возродился. Да ладно. Вы издеваетесь? Контроль даже не нужен. Ну круто. Все. Я знаю, что... У меня волхэк или ваухэк. Не знаю, как правильно читать. Не произносится. Давай, братан, тащим. Ну, зачем? Смысл перезаряжать? Только его заметил, он меня убил. Вау, просто вау. Я думаю, вот здесь засяду. Приблизить еще раз, ладно. Потом убили. Как так? Как так? Как так? В смысле? This is Sparta. Я никого не вижу. А, я никого не вижу. Не страшно. Я боюсь выйти на улицу. Зачем ты меня увидел, я тебя убью. This is Sparta. Откуда? Спасибо, что отомстил. Опа. Он меня хедшотом. Не понимаешь. Тут все всегда хедшотом убивают. Я не понимаю, как же смысл игры, если тут все хедшотом. Опа. Смотрим на карту, что выйдет. За ним. Так, давай. Да блин, не! Он вышел и тупо всех вырвал. Ты. Что? Да у него какой-то реально... Он
переиграл. Ребят. Кто это? Я знаю, что вы там. Да. Как так? Они нас выиграют с разыгранным счетом. Может, я просто возьму... Да, я такое могу сделать, так что... Смотрим в пол. Да. Сейчас долго... Сейчас миллион раз буду переигрываться. Что? Здесь есть Спарта, короче, всем. Он... Я просто стрелять. Я самый бешеный человек в мире. А он просто со своей снайперкой. Мой по 90. Мой по 90. Как так? Ну ладно. Пусть так уж и будет. Ну а мы будем заканчивать. Это видео подходит к концу. О, Critical Pass. Что это такое? А может еще раз сыграем? Гангейм вон быстро. Заберем эти уже контейнер этот. Это же будет быстро, минут 5. В принципе, 24 минуты видео. Так это не я. Все. Больше комментов. Просто взял и меня в бошку убил. Это вообще нормально было? Сорян, что вышел. Это вообще было нормально? Он просто взял и бух, хедшот мне поставил. Это нечестно как-то.
Капец. Я в бесе. Мне надоело уже проигрывать. Он просто взял и с одного, да. Он что, двоих меня не или просто цифры? This is... No. Он меня убил! М9 Байонет 9. О, я хочу уже повысить этот уровень. Да, громко не знаю. Он что? Это не стендов 2, что ли? Походу я обстрел. Да, это он. Он уже до 13-го апнулся. А я не могу до 4-го апнуться. Вау. Как? Да, не давайте ему выиграть. Не давайте. Он не должен выиграть, он должен проиграть. Да, я такой злой, что убью его. Нет, братан! На последнем уровне. Вот это поворот. Мы должны затащить. Опа, прыгай! Майнкрафт — это сила! Вау! Нет! Ура, я открыл свою! Наконец-то! Breach wins. Кто дал себя убить? Как так? Мы всего лишь 4 минуты поиграли, даже меньше. Critical Pass. В смысле? О, так это экспу надо покупать. Ну ладно уж. Мы думаю, это видео подходит к концу. С вами был я, ПВПХ. Всем удачи и всем